Всем привет, это Молотов Шокс. У нас в ремонте амортизатор. В ремонте, стоит заметить. Очень редко, когда что-то привозят в ремонт. В основном в перенастройку. Это совершенно новый Polaris RZR Turbo R. 23 год что-то. Ну вот самый последний. Ничего не стучит. Сейчас зажигание включит. Смотрите, сейчас блокировка сжатия у нас выключена, то есть подано напряжение. Вот мы его сжимаем. Слышно, да, вам, надеюсь? Внутри что-то прощелкивает. Кстати, вот блокировка отбоя, она что-то особо вообще не работает. Сейчас, по идее, она включена. Ну, на нее питание убрано, значит, у нас заблокировано. То есть отбой у нас медленный. Ну, я бы не сказал, что он какой-то здесь медленный. Сейчас разберем аморт. Постараемся найти, что внутри именно так у нас щелкает. Ой, разобралось все. Так, смотрим еще. Вот он сжимается. То есть, если мы его сжимаем, тишина. Если разжимаем, тоже тишина. Как только чуть-чуть даем рывок на разжатие, что-то внутри прощелкивает. Но я думаю, либо собрали неправильно, либо в брак изготовления. Сейчас разбираем. В общем, при разборе амортизатора был стравлен газ в первую очередь. Затем начинаю раскручивать seal-head, а он не затянут. То есть просто seal-head у нас болтался. Из-за этого вот этот стук был. Сейчас протянут seal-head. Доливаем масло в газовую камеру, чтобы была смазка, ее по заводу, но не добавляют туда масло. Все собираем, закачиваем газ, и я думаю, все будет отлично работать. Проблема найдена. Проблема была пустяковая, но если так ездить, резьбу разобьет, и скорее всего у нас seal-head вылетит. Ну или как минимум туда что-то попадет. Благо на этом аморте совсем чуть-чуть прокатились, и там все цело. Газ закачали, поставили наш фирменный сосочек. В общем, поставили в стенд. Частично проблема ушла. Сейчас вот вам покажу. То есть если мы резко вот, щелчка такого нет, как был. Но общий шум он остался. Но для меня после автомобильных это, конечно, стучит амортизатор. Слышно вам, надеюсь, да? И вот этот вот пропуск, вот смотрите. Блин, сейчас. Ну, тяжело его сымитировать, он почему-то не постоянный, как будто завоздушен аморт. Непонятно. Ой, валится. У меня там лежат ящики вот такие. Блин, ну это живые клапана стучат. Сейчас у нас сжатие в мягком режиме. Вот опять провал был. Тяжело сымитировать. Короче, надо разобрать и посмотреть. Там, скорее всего, что-то не так. Блин, ну ладно. Чем сам интереснее даже будет. В общем, амортик разобран. Виновник торжества найден. Видно вам, да? О-ринг при закручивании его обкусило. И часть попала в амортизатор, скорее всего там забило байпасные клапана, из-за этого был вот сейчас при закрученном вот этом seal-head вот эти вот мы имеем стуки, провалы и так далее.
А изначально его еще не до конца затянули, поэтому немножко вот тут у нас покоцало резьбу. Но не страшно, сами витки целы. Так, ну все как и я предполагал, так и получилось. У нас резинка, вот эта вот, ее перекусили при сборке. Немножко на аморте проехали, она попала внутрь, резинка, и вот она вот у нас здесь. Вот, застряла. Здесь у нас блокировка. Точнее, вот эта блокировка сжатия, это блокировка отбоя. Почему называю блокировка? Потому что при включении и выключении у нас усилие очень сильно меняется. То есть оно не плавно возрастает, график, а резко, скачок. Сделано для того, чтобы мозг импульсом мог регулировать усилия, а не то, что мы включили и у нас возрастает. Вот у нас блокировка сжатия. Гидроцилиндрик, такой вот блестящий, шум-пакет сжатия, это чек-валв, то есть во время обратного хода масла он легко открывается. Сейчас покажу, вот так вот он легко открывается и жидкость пролетает. А во время того, как сжимается амортизатор, когда у нас на магните, вот на этом электросоленоиде нет питания, то есть жидкость давит на гидроцилиндр, гидроцилиндр прижимает пакет сжатия. Сжатие у нас максимально плотное. Когда у нас подается питание, внутри там такая игла, она отходит, жидкость идет часть мимо всего, и часть вот отгибает вот этот пакет сжатия, сдавливая гидроцилиндр. Вот так вот. Оп. И у нас сжатие происходит более мягко. Ну, думаю, все. Сейчас достану блокировку отбоя. Все переберу, почищу, смажу. Ну, еще вам покажу. В общем, амортик разобран. Все причины найдены всего развлечения. Смотрите, как я говорил, скусила резинку вот здесь при сборке. Она попала в масло и прокатились и подсосала вот сюда, в иглу соленоида. Поэтому соленоид отбоя он не работал. То есть вкл-выкл, а ничего не происходит. Соленоид сжатия у нас все хорошо, но я его сейчас разберу еще, посмотрю, чтобы у нас всякая мелочевка не попала. Разберу сел-хед, смажу обязательно сальник, посмотрю, какие настройки стоят, посмотрю настройки на трубе байпаса, какие клапана. Достал резинку из соленоида, точнее из клапана соленоида. Хочу вам показать, как он работает вообще. Во время того, как вы едете, вот этот соленоид, он открывает, закрывает клапан. Сейчас вот настроюсь. Не берет что-то, его взяло. Так, вот, подаю питание. Давай. Сейчас на просвет вот как-то. Вот так видно хорошо вообще. Вот видно вам, надеюсь, да? Открывается, закрывается. И во время езды он это делает очень много раз. И когда он закрывается, блокируется, вот этот вот гидроцилиндрик давит на пакет шайб и тем самым делает амортизатор более плотным на отбой, либо на сжатие. Ну, то есть на сжатие у нас один соленоид выполняет эту функцию определенной мощности, определенного давления на пакет, и на отбой другой, тоже определенной мощности, определенного давления на пакет. Видно вам различия. Вот как-то так. Сейчас дальше разбираем. Так, немножко еще подразобрал. Смотрите, сальники сушеные, просто вообще смазки нет никакой.
То есть у вас постоянно грязесъемник, соответственно, всю грязь убирает и жидкость, а сальник внутри жидкость. И между ними такая полость получается сухая. И при высокой скорости работы часто видел перегревы на штаках. Это вот из-за этого, то что без смазки собрано. Мы это, естественно, все дело смажем, как надо будет работать. Но свободный поршень, в принципе, ему ничего не бывает. Единственное, посмотрю, чтобы у нас в резинке, а вот в этой ничего не... Хотя можно их поменять, у меня их полно. Так, поршень и пояс. Пояс тефлоновый, все с ним отлично. Бывает, если неправильно на заводе какой-то брак происходит, либо еще что-то, бывают здесь царапки от байпасных отверстий. Вот снова остатки резиночки вылазят. Но здесь все хорошо. И мне это современные амортизаторы, то есть это какой-то 22 год, прям, ну, последний Turbo R. Мне что понравилось? Смотрите, у нас очень большая райд-зона, где подвеска мягкая. То есть вот эти клапана, 4 отверстия и 4 байпасных клапана, они в самом низу. То есть у нас зона пробоя, она совсем маленькая. Это очень круто. Эти амортизаторы можно в очень широком диапазоне настроить, именно чтобы они плюшевые были. Это вообще классно. Ребята молодцы, прям, ну, двигаются. И смотрите, они наконец-то пофиксили проблему раскручивания клапанов. То есть стоят фиксаторы. Я это все сейчас даже разбирать не буду, чтобы замерить. Постараюсь как-нибудь только аккуратно подлезть штангетом и примерно померить, какие здесь толщины стоят клапанов. Вообще прикольно. И посмотрю еще, какие у нас шамсеты. Тоже запишу, чтобы сформировать какие-то более прикольные настройки. То есть я сейчас гляну, посмотрю по таблицам и уже примерно буду знать, как Turbo R новый едет. Но с тем учетом, что здесь стоят электронные клапана. То есть у нас, когда клапана закрыты, у нас работают только шумсет нажатия на отбой на основном поршне и шумсеты вот эти вот, клапана нажатия. То есть с тем учетом, когда у нас все закрыто, я узнаю, какой у нас стоит, какие настройки в спорт режиме. И когда клапана открываются, я здесь тоже посчитаю сейчас шум-пакеты, посмотрю, здесь свои стоят. Мы узнаем, что у нас в софте, как он едет. Вот. В связи с этим можно будет какие-то сделать выводы по настройке дальнейшей, что можно будет сюда в дальнейшем вкинуть, и что мы имеем, что мы можем получить. Сейчас все отмою и начну сборку. Так, все разобрал, посмотрел все настройки. Скажу так, вот если бы мне привезли амортизатор с более плохими настройками, я бы поставил вот именно такие, как база. То есть базовые настройки прям прикольные. То есть вот такие настройки можно вкинуть, которые здесь сейчас стоят, и от них уже отталкиваться. Компания Fox не стоит на месте, конечно же. Прям с каждым годом настройки все, ну, лучше и лучше ставят. Можно какие-то корректировки внести, но это надо уже как следует протестить и понимать, что вам надо. Немножко вам расскажу об устройстве данного амортизатора. Наверное, для всех это супер сложно кажется. На самом деле тут ну, ничего сложного, но технологии, конечно, есть. Амортизаторы такие работают очень классно. Как же он работает? Смотрите, вот здесь у нас райд-зона, так называемая, до перекрытия байпасных клапанов. Во время работы подвески поршень толкает жидкость, жидкость отгибает эти клапана, проходит в обход поршня. Это на определенных скоростях. Еще на скоростях у нас работает клапан, вот этот вот электроблокировки. Через него тоже жидкость уходит в обход. Получается, это второй у нас клапан. И третий клапан у нас находится на основном поршне. Он работает на каких-то очень высоких скоростях в райд-зоне.
И полностью работает только он вот здесь вот, в зоне пробоя. Также в зоне пробоя у нас работает электроклапан. Сказал, амортизатор простой, но, как видите, не все так просто. И во время такта отбоя у нас работает пакет, который находится на основном поршне. Также он выдавливает жидкость, жидкость выходит отсюда и идет на клапан отбоя электро, у которого тоже есть свой пакет шайб. То есть, по сути, мы имеем нажатие 3 шумсета, раз шумсет, 2 шумсет и 3, можно сказать, шумсета. На отбой мы имеем 2 шумсета. Раз шумсет на основном поршне, 2 шумсета на электроклапане. Это не значит, что определенный шумсет работает только в своем диапазоне хода. Во время быстрой работы могут открываться все шумсеты, во время медленной работы прыжки и какие-то неровности, в зависимости от того, как электроклапаны открыты-закрыты, могут работать только определенные шумсеты. Короче, такой замудренный амортизатор. К его настройке надо подходить очень щепетильно, то есть нельзя здесь сразу же что-то кардинально менять, если, конечно, не стоят вот те настройки, которые здесь сейчас установлены. То есть, если какие-то уж совсем кардинальные настройки, что у вас подвеска, она либо колом стоит, либо как желе, то это мы правим, график выравниваем, как вот сейчас здесь стоит, здесь такой более ровный график, и при включении и выключении соленоидов у нас подвеска немножко становится более плотная на отбой, немножко более плотное на сжатие. То есть настройки здесь классные. Амортизаторы прям крутые. К RZR именно подходит очень хорошо 2.5. Я забыл сказать, что это амортизатор 3.0. То есть здесь рабочий поршень 2.5. Он достаточно мощный и по весу отлично подходит к багги и его нагрузкам. Ну, наверное, все. Я посмотрел все вот здесь гидроцилиндрики. Они все чистые. Туда не попали кусочки резинки. Здесь вот еще один гидроцилиндрик. Вот он такой вот маленький. Тоже там все чисто, хорошо. Сейчас это все дело соберу. Закачаю жидкость, закачаю азот. Ну и скорее всего стук пропадет. Резинку вот поставил новую. Резьбу смазал. Все здесь хорошо. Сейчас будем собирать. В общем, амортик собран. Все собралось, все работает. Отлично. Проверяем. Сжимаем. Вот этот соленоид на сжатие, этот соленоид на отбой. Изначально, когда я разбирал, подал напряжение, то, что он был засорен, я немножко не понял, какой за что у нас отвечает. А на фордах, на рапторах, вот этот отвечает. Ну, вот такой тип, такое устройство отвечает за сжатие. Ну, здесь наоборот сделали. Ничего страшного. В общем, какие-то вот шумы такие есть. Но это уже настройки внутренние. То есть, если клиент захочет вот это убрать, то придется настройки менять. А так вот вверх никаких уже звуков нет, как было. Так что все отлично. Если, соответственно, мы питание убираем, то у нас амортизатор становится, короче, не сжимаем, очень такой плотный. И отбой. Вот сейчас я сожму, подниму проводочек, и можно будет увидеть. Вот подаю питание на соленоид отбоя. Пумс. У нас скорость отбоя увеличилась. Вот, но, конечно, я вот сейчас в стенде пощупал, я бы настройки подправил еще. То есть, одно дело, я такие амортизаторы еще не настраивал, X2, вот честно скажу. То есть, я бы немножко, конечно, отбой подправил и, может быть, чуть-чуть расслабил сжатие. То есть, мне кажется, от софта до харда слишком сильный такой прыжок. Но это надо тестировать, смотреть.
конечно же. Вот. Но отбой, ну, в принципе, на закрытом соленоиде он такой более плотный. Если электроника он будет управляться, и он будет поджимать только в верхней части, то, конечно, это круто после какого-то сильного пробоя. И когда соленоид включен, отбой такой очень быстрый. То есть сцепление на этой подвеске будет отличное. Ну, надо тоже все тестить. Одно дело это вот смотреть настройки, тут в стенде что-то смотреть, щупать. Тут можно нащупать только когда совсем все плохо. То есть, если амортизатор колом стоит, в стенде это видно будет. А какие-то такие нюансы небольшие, это, конечно, только при тестах. По-другому никак. Так, ну амортик собран, все отлично. Газ проверили, ничего не травит. Никакие резинки, ничего не подкусило. В стенде он работает, ничего не подкусывает. Обе блокировки у нас работают. Здесь тоже никаких подтеков нет. Внутри сейчас давление, заправлен газ, залита жидкость по мануалу, по объему. В общем, все отлично. Можно ставить и раздавать на все деньги. Обращайтесь, вам также запилим.